Друзі, цього вечора ми знову раді вітати вас на перехресті передачі, де кожна думка має право бути почутою. Чиновники у смітниках або побиті політики такими новинами українці вже давно не здивуєш. Проте 9 жовтня президент України Петро Порошенко нарешті підписав так званий закон про люстрації. Що ж відбудеться тепер? Чи зможе він справді відправити на смітник історію українську корупцію або просто полетять голови? Спробуємо розібратися у студії разом із нашими гостями. Сьогодні це історики, культурологи, журналісти та науковці, друзі. Спочатку, мабуть, нам потрібен історичний екскурс. Що взагалі таке ілюстрація, Як це розуміти і де є коріння в історії? Панове? Ну до речі, ілюстрація це термін, який прийшов до нас з Латини. Спочатку це означало просто перевірку майнового стану. І приблизно так все це подає словник іноземних іноземних слів, який був виданий у 1908 році. З політикою це не було пов'язано отак от прямо, але все ж таки, ну якщо ви в політиці, якщо ви при владі, скоріш за все, ваше майно буде ну трошечки більшим, трошечки якіснішим і кращим, ніж у всіх, ніж у решти. У 1930-х х роках це слово взагалі було виключено з будь-яких словників з будь-яких енциклопедій. Я перевіряв це по словниках 50-х років та по енциклопедії 30-х років. Ну а зараз, от ми якраз і прийшли до того, що у нас є, ну скажімо так, певний клан. Якщо ти не був в цьому клані, ти не можеш мати ну, жодної змоги якось дотягнутися до певних там матеріальних благ, ну, от, власне, це і зумовило те, що треба проводити ілюстрацію. Звичайно, було б бажано провести її ще у 91-му, 2-му, 3-му роках, але, на жаль, наше суспільство тоді було. Ну, скажімо так, настільки радянським, що не можна було в принципі уявити все це прогавили, треба надолужувати зараз. А взагалі чи на часі це як це проводити ілюстрацію під час війни? Могачёх, так ну, за Давайте вот есть чисто этимологическое понятие люстрации, да, есть политологическое. Вот истории. в принципе в политической жизни и вообще в политической истории прецедентов иллюстрации было достаточно много. Все они имели абсолютно разную форму. В классическом понимании, да, когда говорят иллюстрации, обычно отсылаются к примеру восточноевропейских стран, которые прошли некое очищение государственной власти от бывших членов коммунистических партий. В начале 90-х годов, да, после развала социалистического лагеря. Там этот процесс шел, в принципе, с точки зрения общественности довольно органично, потому что народ был действительно солидарен, не столько интегрирован в коммунистические реалии. Да. То есть там это все... В принципе, поддерживалась. Опять же, каким результатом привела иллюстрация? Ну, Польша сделала определенный скачок вперед, как и Чехословакия. Да? Хотя сказать о том, что у них не было кадрового голода, это тоже было бы несправедливо. И сказать о том, что люди, которые не должны были подпадать под иллюстрацию, и наоборот, те, которые должны были попадать под иллюстрацию, они под нее не подпали. Ну, это определенная часть политических манипуляций на общем тренде спроса общества. Сегодня в Украине тема тоже стала актуальна – только здесь сместились акценты. Мы сейчас говорим не столько о иллюстрации бывших коммунистических функционеров, сколько о иллюстрации э, тех людей, которые занимали высокие должности в четкий период времени. В период правления Виктора Стремного Федоровича. Януковича, да? а, по такому критерию а, можно ли вообще в принципе проводить иллюстрации? Ну вот подобных примеров история знает, ну только разве что после каких-либо кровавых переворотов. Ну, например, векабинцев в свое время, да, во Франции иллюстрировали довольно жестко, до резни доходило. В принципе, те методы, которые сейчас используются в рамках уличной борьбы, да, уличной тренда, они довольно идентичны этому. Мусорный ящик — это определенный эквивалент 21 века какой-то кровавой резни, когда болевой порог общества был несколько ниже, согласитесь. То есть это определенные хаотичные вещи, которые продолжаются определенный короткий промежуток времени, потом идет определенный спад. Я думаю, что Украину, если иллюстрацию не поставят, ну, не придут в какую-то систему, будет то же самое. Но опять же, насчет критерия. Если говорить о периоде правления Януковича, то как вы думаете, сколько нынешних чиновников и бенефициантов, в принципе, Майдана находились в тех или иных отношениях с Виктором Федоровичем. Да практически все. Практически так все. или иначе, практически все. А те поправки, которые сейчас несли, ну, согласитесь, это несправедливо говорить о том, что рядовой чиновник в райадминистрации администрации должен быть люстрирован, если он работал при президенте Януковиче, а ближайший соратник, какой-то условно говоря, который имел с ним прямые политические отношения, но который избирается например, в рамках этих парламентских выборов, он под иллюстрацию не попадает. Что мы имеем? Что конкретные функционеры, люди, которые сидели на зарплату там, в 2-3 тысячи гривен, им Виктор Федорович был очень далеко в Киеве, они здесь решали, многие из них решали какие-то конкретные проблемы, пусть неэффективно, но это уже кадровый вопрос, да? они будут люстрированы, причем с большим позором, и жизнь их будет перечеркнута. Ну, остальные, у кого денег побольше, их кто на уровень выше находились в политической власти, сегодня спокойно пройдут по мажоритарным округам и все равно останутся в политическом классе. Вы знаете, я хотела бы, наверное, возразить вот в чем. Во времена Януковича была выстроена страшная система просто вымывания денег со всех городов и весей. И в эту систему на определенные должности, такие финансовые, как налоговые, инспекции, руководители департаментов определенных, руководители управлений, назначались люди, которые должны были это все осуществлять. То есть речь идет о том, что за 4 года выстроилась система, которая просто оббирала до нитки не только народ, но и местное самоуправление. Я просто об этом говорю как депутат городского совета. И все это вывозилось. Мы видели, тем более город Запорожье, вознаграждение, знаете, в наиболее уродливой форме, по-моему, это существовало у нас. Потому что даже во времена еще правления Януковича, вы помните те кадры и мешки денег, которые стояли и должны были вывозиться в Киев. Это же не потому, что кто-то хотел, это потому, что просто заставляли это делать. Если бы не был этот человек, это был бы другой человек. Но я хотела бы сказать, что как раз из офиса этого человека назначались директора коммунальных предприятий и так далее. То есть на сегодняшний день мы можем сказать о чем? О том, что в Украине за 4 года... Была выращена коррупция и была в просто геометрической прогрессии по сравнению с тем периодом, который был до этого. Хотя коррупция в Украине была всегда. И в любом случае это как опухоль, которая настолько разрослась, что ее нужно хирургическим путем просто удалять. И на сегодняшний день те люди, которые, ну, наверное, которых заставили участвовать во всех этих схемах, они может быть просто и добровольно кто-то ушел или уйдет. А есть люди, которые привыкли эти деньги брать, и вы слышите очень часто говорят, что потоки финансовые остались остались финансовые потоки. Они просто потекли по другому направлению. А некоторые финансовые потоки продолжают течь в карманы тех же самых уехавших в Россию людей, которые финансируют вот то, что творится в Донецке и в Луганской области. Поэтому на сегодняшний день государство и общество должно защититься от этой раковой опухоли. Каким образом и как? Это уже другой вопрос. И я считаю, что вопрос люстрации, он сегодня актуален и своевременен. Другой вопрос, что общество ожидает более быстрых действий со стороны власти, и не дождавшись этого, оно просто начинает самосуд. Вот это страшно. И мне кажется, что, наверное, руководителям, наверное, тем, кто э, понимает это, нужно кому-то просто уйти добровольно, а, кому, а кого-то, может быть, просто надо, чтобы руководители все-таки Вы как депутат городского совета прекрасно знаете, сколько людей работает в обл. госадминистрации, которая назначается сверху. Вот скажите мне, какой процент людей поменялся после смены губернатора? Вы знаете, речь идет не о тех людях, которые являются исполнителями, а речь идет о тех, кто принимает решения. Это раз, это первое. Теперь второе. Речь идет об определенных должностях, на которых люди могут влиять. Влиять на то, что поступает как налоги в государство, влиять на то, каким образом распределяются эти налоги, влиять на проведение тендеров и так далее. То есть это те, кто способствовал вымыванию денег абсолютно отовсюду для того, чтобы потом эти мешки отвозились на Киев. Поэтому на сегодняшний день часть, наверное, этих людей еще осталась. Хотя вы помните, когда приходил новый человек, который отвечал за город, так называемый смотрящий, сразу же резко менялись кадры. Все, по-моему, видели и слышали. У нас пресса достаточно была такая активная, и она все это рассказывала и показывала. Поэтому это на одном нашем городе Запорожье. А давайте посмотрим Украину. Я вспоминаю, когда показывали в Одессе один из таможенных пропускных пунктов, где было сказано, что 35 тысяч должны были ежедневно отвозить в Киев. Вы можете себе представить, это один из этих пропускных пунктов. Поэтому на сегодняшний день это страшная раковая опухоль. Я экономист, финансист, и тем более я знаю, что такое бюджет и государства, и города. И могу сказать одно, что если не будет изменена система и не будут остановлены эти потоки, мы никогда не сможем построить европейское общество. Поэтому какие-то моменты надо обязательно делать. Давайте сейчас скажем один такой момент, что если не будет сделано то, те, про что вы сейчас целиком верно говорили. То через рік-два у тих сміттєвих баках вже будуть не люди, які були владою при Януковичу, да? а ті, кого підтримував Майдан які цю владу Януковича скинули. От, а чи можна взагалі цю машину вже тобто, запущено? чи не може? насправді, якщо зупинали? в наших політиків залишився елементарний якийсь, ну як це назвати, інстинкт самозбереження чи щось таке, то вони зараз будуть цю люстрацію проводити, бо вони прекрасно повинні розуміти, що по них також прийдуть. Якщо зараз, зараз рівень... Ну, несприйняття суспільного політиків, політиків, партій такого завгодно. Хто займається політикою, такий? Він зростає, зростає, зростає. Що ми можемо прийти до ситуації, коли майданівські події покажуться ну, чимось таким не зовсім страшним, бо рівень ненависті нашого суспільства він може вив... зрости до неймовірних. Так, але хіба самосуд це вихід? Нет, самосуд – суд не выход, а на самом деле, если, если политики ничего не делают, то это какой-то выход для человеческих эмоций. Я хочу добавить, что формула иллюстрации для меня выглядит смешной. Почему? Дело в том, что у нас сохранена формула советского государства. Понимаете? В этом самое страшное противоречие. Осталось советское государство, и все это должно подкрепляться какими-то новыми изменениями. И, честно говоря, у меня большие сомнения по поводу того, как можно достичь успеха, не меняя само государство. И мое личное ощущение. Государство само по себе, а народ как-то сам по себе. Вы понимаете? По, по правильному государство должно работать на каждого, на каждого человека, на индивидуум. А получается, государство работает на себе. И поэтому из этого же круга, те, кто сменят, тех, кого иллюстрируют, они будут тоже из того же круга, который... Надо вылюдает, менять да, формулу да. государства. Вы понимаете, мне всегда было Правильно. смешно, когда э, у нас был отдел, который занимался культурой. И он назывался управлением. Управлять можно машиной, можно, извините, кобылой управлять. Но управлять культурой, извините. Даже просто смена названия этого э, управления, скажем, департамент, или как-то как по-другому назвать уже будет э, в, в, в пользу общего развития и конечно нужно, нужно менять просто саму систему государственного строя если это не не изменить ничего не произойдет через вот правильно была заметка будет, будут новые мусорные баки с, э с людьми Дозволите, по-перше, я вважаю, що сміттєвий бак ну це певний, ну це певний батіг. Це символ. Це певний це, символ. Це символ. І люди повинні, люди, які при владі, вони повинні знати, що до них можуть прийти зі сміттєвим баком. Звичайно, це ну скажімо так, не по європейськи, це не культурно, але у нас нема іншого виходу. Це перше і друге. Є позитивний нюанс. Я дивився на тільки но ну, зайшов на сайт ЦВК так вибори 2012 року. Ну скажімо так, опозиційні партії в Запоріжжі я брав 75-й округ, набирали приблизно 40%. Я зайшов на інший протокол. Це вибори президента. Останні опозиційні партії вже брали близько 67%. У людей потрошечку змінюється психіка. Я не знаю, як буде на парламентських виборах от через два тижні. Звичайно, можуть бути певні відкати. Ну, пам'ятаєте, після Ющенка був кат, відкат в Януковича. Все можливо, але за будь-яких умов люди міняються. І е, головне, е, мабуть, те, що нам треба люструвати власну психіку. Нам треба люструвати всім. Власний світогляд, якщо ми залишимося от такими, якими були, сміттєві баки не допоможуть. Треба мінятись, мінятися. Я абсолютно согласна і хотіла би додати, що право люструвати власть ми отримуємо кожні 4 роки. Тобто, кожні 4 года ми можемо переізбрати міський совет, ми можемо переізбрати мера, ми можемо переізбрати президента, ми можемо переізбрати депутатів Верховного Совета. Ну обратите внимание, почему-то однієї ті ж люди. которые, ну, не, э, скажем так, являются буквально э, такими э, людьми, которые болеют всей душой за тех же самых горожан, у нас проходит Верховный Совет. Посмотрите на те мосты. Сегодня стоят мосты, никто даже не поднимает, э, скажем, голос для того, чтобы сказать о том, что Запорожью эти мосты нужны. Почему их остановили строительство? Почему в Днепропетровске не останавливают строительство метро? Почему у нас остановили строительство мостов? Но у нас сейчас самое главное попасть в Верховный Совет, а не говорить о том, что нам нужно все-таки достроить эти мосты. Вон на часе. А нужно мне как кажется, как что это как Сейчас. раз мне на кажется, часе. Критерий, который прозвучал, индикатор уровня поддержки оппозиционных партий, который растет, это не говорит о том, что среди этих партий нет людей, которых нужно иллюстрировать. Понимаете, мы здесь начинаем заниматься каким-то замещением, что вот если общество консолидировалось вокруг поддержки оппозиционных партий, то это какой-то симптом обновления. В нас кто это сказал? Подождите, кто руки. это сказал? Кто вам сказал, что э, присутствие человека во власти в режиме Янукович это единственный критерий, по которому можно иллюстрировать? Давайте выработаем нормальные критерии. Есть критерии. Участие в коррупционных схемах, что до Януковича не было коррупционных схем или после Януковича их не будет. Кто вам скажет, что если человек не был во власти в этот промежуток времени, он не воровал? Может это просто больше сложная выборка. Вот и все. Бо Подожди, набагато а, за, а зачем, так, а зачем дискредитировать сам процесс иллюстрации неправильной выработкой? Потом второй раз никто не поверит, если мы сейчас потеряем шанс провести этот, эту процедуру, которая, безусловно, нужна нормально. Абсолютно, абсолютно с вами согласна. Но здесь я бы хотела, чтобы те, кто будут проводить, скажем, и проверять имущественное состояние тех людей, которые являются чиновниками, есть возможность у нас сегодня пенсионный фонд и у каждого зарплата там отражается очень четко. Есть возможность посмотреть, можешь ли ты построить этот особняк, можешь ли ты купить такую дорогостоящую машину и так далее. Поэтому как только мы коснемся того, что что на сегодняшний день есть у чиновников и ту зарплату, которую он получал, а она известна, мы сразу же можем, как только просчитали и э, увидели, что у человека такое имущество, которое он мог получить только благодаря взяткам или не каким-то непонятным финансовым схемам, и эти деньги текли к нему в карман, вот тогда да, я с вами абсолютно согласна. А, кто себя вы вырешивать? А механизм иллюстрации вот это уже те, скажем так, структуры, которые будут этим заниматься. И эти механизмы должны быть прописаны, для того, чтобы под них не попали те люди, я Абсолютно с вами согласна. Во время режима того же Януковича очень много работало чиновников. Я сама работала в рай-администрации. Работает очень большое количество людей, которые занимаются своим делом, которые хорошо его делают, получают очень небольшую заработную плату и всей душой болеют за это. Привожу пример. Мы сейчас работаем с беженцами. И мы работаем с теми сотрудниками рай-администрации, которые сегодня принимают, размещают, и они к нам обращаются, дают списки и говорят, помогите этим людям. Это не потому, что это их буквально обязывает и прописано в инструкции Должностной. Это потому, что они, как нормальные люди, сочувствуются, переживают и выполняют хорошо свою работу. Поэтому вот здесь, вот самое главное, чтобы во время люстрации я абсолютно с вами согласна, чтобы не оказались, скажем так, на улице те люди, которые были профессиональны, которые были честны, но у которых нет вот там вот каких-то поддержки, тети, дяди справа, слева, которые там прокладывали Ровно им. Те путь. люди, которые после люстрации придут, чтобы они не казались точно такими же Очень высокий риск, что это. <с произойдет, потому что сейчас в большей мере в информационном поле обсуждаются именно, информ, именно мусорные баки, а не критерии, по которым нужно иллюстрировать. это стала шут. часть перформанса, это абсолютное шоу. Его Понимаете? так и позиционируют, так как вулочный Давайте и мы, как, думаем, как это гражданское общество, давайте мы этого не допустим. На сегодняшний день мы имеем возможность не допустить этого, потому что мы всегда равнодушно относились. Вот приходил один мэр там, уходил. Вспомните Поляка Александра Владимировича, я работала в его команде и до сих пор горжусь тем, что я работала с ним. Вы знаете, но когда он умер и его хоронили, вышел весь город, потому что человека уважали. И на сегодняшний день я считаю, что у нас есть очень много достойных людей в городе, которых мы могли бы видеть и в Верховном Совете, мы могли бы видеть и во многих эшелонах власти. Но гражданское общество должно предлагать тоже. На сегодняшний день, наверное, люстрация, вот ту, которую не прописали в законе, а выборы в Верховный Совет, она отдана народу. То есть это доверие к народу. Народ должен сам пролюстрировать. Если мы выбираем тех же, которые были, то... 자, 그 Позвольте мне все-таки сделать ударение, расставить э, приоритеты вот, э, на участниках и на их спичах. Мне показалось очень важным, и меня опередили с то, что нужно начинать иллюстрацию самого себя, люстрацию своего сознания и самосознания. Это первое. И второе, э, у нас сейчас есть возможность иллюстрировать власть, э, заняв свою активную жизненную гражданскую позицию. Внимательно просмотреть списки кандидатов в народные депутаты, списки политических партий и принять, Рішення і бути за нього відстаним. І от з цього почнеться наша ілюстрація. Так, але, врешті-решт, ми не ілюстраційні комітет. А ведь це найшлоше зайч... в житті ну, взяти на себе від. Насамперед, як там говорите, що кожен вибор, що ви повинні взяти Пане на себе відповідальність. Ну, це... Я ще хотів сказати, що ми повинні ілюструвати регулярно. Неважливо, колишня влада, сучасна влада, коли людина була в опозиції, стала у владі, головне, щоб вона відчувала. Що є певний смітник. І головне, щоб вона відчувала, що є закон. І цей закон повинен бути невідворотним, в незалежності від того, чи ти вчора був при владі, чи ти завтра будеш при владі, чи післязавтра. І найголовніше, люди повинні за цим слідкувати. Вони не повинні казати так, він наш, нехай краде. От якщо він вкрав, неважливо. Він повинен там, сісти у в'язницю, ну, як казав Висоцький. Вор дожен сидіти в тюрмі. Яко вам Жиглов говорив, ані Висобки. В Гераліт був високий. Інший момент хотів би сказати, як на мене, питання, яке ми розглядаємо, навіть не в площині громадянського суспільства. Не забувайте, що зараз передвиборча, передвиборчий період, який у нас перманентний. І сам закон про люстрацію, як він приймався. Зі, з чим було пов'язано, як на мене, носить характеристику абсолютно передвиборчої технології. Він не буде ніколи діяти. Тому що його, е, говорити про громадянське суспільство в Україні, я думаю, зарано. Немає його в Україні, поки громадянського суспільства. От чому проблема. А е, ініціативність, от ми тут зібралися, е, як уособлення, представники, як не знаю, там, громадянського суспільства. Ми не вирішимо ті питання, які є насправді зараз в державі, з різних причин і з різних міркувань. Перш за все, що ми значно дуже далекі від влади і залишимося такими ж далекими від влади після виборів. Подивіться, у списки практично всіх політичних партій, які носять якщо, там гіпер, супер опозиційні, чи які там Бу. зараз вони вже про... орієнтовані на демократичні і так далі. Я прочитав списки практично всіх. От я не можу для себе обрати, тому що знаю з них певну частину людей, за яких я не при якій причині не проголосую. Просто. Подивіться на список мажоритарників, які йдуть по Запоріжжю. Ну от Без сміху, я не хочу говорити. Там люди, які перекрашувалися вже десятки разів. Ну і що? Ну, вони прийдуть до влади, вони сформують люстраційні комітети і будуть люструвати самі себе. Ні, звичайно. Це буде нова модель або НКВС. Ну, в українських реаліях це побудувати не можна, це в російських реаліях вони там авторитаризмом е балуються. А в українських реаліях це буде чергове е розграбування грошей під виглядом люстрації. Вибачте. Ви я ви поважаю ви... вас. Зараз я закінчу, потім розкажу. Я поважаю всіх, я бачу, тут знаю. Але е треба мати певний раціоналізм і розуміння, до чого все це йде. Тому що я за очищення влади. Але це очищення має носити характеристику еволюції, а не революції. Тому що у нас велика кількість тут випускники навіть нашого факультету є і так далі, здібні в мілі, скільки в нас ще є їх. Але ми не можемо знайти людям нормальну роботу, зважаючи на те, що місця, які б вони могли претендувати і працювати, на них ефективно для держави, давно вже зайняті за іншими критеріями. І вони будуть зайняті. От в чому справа. Тому що одні і ті ж самі люди, на тих же моделях взаємодії, вони сьогодні за корупцію, завтра проти корупції, сьогодні за люстрацію, завтра проти люстрації. На жаль, ми, багато чого, те, що відбувається зараз в державі, от я не думаю, що, дай Боже, щоб я помилився, після виборів ми дуже багато знаємо про нашу державу, того, що ми зараз не знаємо. И про мир в державе, и о цену, вот и про другие аспекты. Не соглашусь с вами, потому Но что... Была. Буквально, буквально коротко, не соглашусь с вами, что нет в Украине гражданского общества. Вы посмотрите то, что происходит в Донецкой и Луганской области. Сегодня поднялась вся страна, волонтеры собирают деньги, одевают, обувают. Сегодня действительно власть существует отдельно, как вот кто-то сказал, а народ просто сегодня, сегодня создает свою армию. И именно гражданское общество на это способно. Просто просто вот люди, население никогда этого не сделают. Поэтому на сегодня идет очень быстрыми темпами формирование гражданского общества в Украине. И очень хочется, чтобы вы знаете, произошло это как можно быстрее. И если власть будет успевать за вот теми процессами в обществе, которые идут, то я думаю, что все оно в свое время, все будет сделано. Другой вопрос, насколько есть желание у власти и насколько есть желание у нас разобраться. И позвольте мне не согласиться с вами, что не нет кандидатов есть очень много хороших людей которых я знаю которые сегодня баллотируются есть очень много партий интересных которые мне нравятся я посмотрела на самопомощь и на тоже львовского мэра это очень интересная партия недавно здесь в студии выступала партия сила людей меня она тоже заинтересовала да это небольшие я просто говорю о том что они появились и там есть очень интересные люди поэтому спектр огромный и мы можем выбрать другой вопрос что нам не очень хочется выбирать нам не очень хочется задумываться проще по старой памяти вот мне нравится этот человек, или мне нравится эта партия, или я за нее проголосовал в прошлый раз. Поэтому на сегодняшний день, правильно Валентина сказала, иллюстрация должна начинаться с нас. Если мы сегодня готовы к тому, чтобы радикально может быть где-то изменить свое мнение, разобраться и выбрать э, того человека, которому мы доверяем, а потом еще и спросить с него, то я думаю, последний что... Я гвоздь, сайт, так, так. Гражданское Скоро. общество Скоро. в Украине было бы, если бы оно не допустило войны, а не шло на поводу у тех, кто ее развязал. Вот это вам самый последний гвоздь в гроб украинского гражданства. Гроданського общества, яке mm. повністю відомо політичними спекулянтами. І ціну этого ми зараз переживаємо. Mm. Mm. <laughs> <Вже, laughs> якраз всім <laughs> хочеться сперечатися, так, таке гостре условлення, але часу, на жаль, нема. Ну, щодо громадянського суспільства, в будь-якому разі, будемо будувати. А головне, щоб ми зараз не змінили вже вкотре шило на мило. Ну, ми, як завжди, зустрінемося через тиждень. На все добре.